Всем доброго времени суток! Сегодня я хочу снять обзор на такие товары, как 3M скотч двухсторонний и набор магнитных аксессуаров для мастерской. Что в них особенного, почему их хотел купить? Потому как сейчас в интернет-магазине розетка акция, скидки до минус 60%. И эти товары в общей сложности стоили всего-то 208 гривен. При том, что с 3М скотча должно быть 2 моточка. Сейчас посмотрим, что там у нас. Так, вот, как мы видим, 3М скотч, 2 моточка. Длина 2 метра, толщина 1,1 мм, ширина 12 мм. Какой он по качеству судить рано. Когда что-то приклею, тогда я определю. Вот такой вот наборчик. Магнитная тарелочка, магнит на телескопическом удлинителе и зеркальце. Ну, зеркальце отражает. Телескопический удлинитель работает. Сам механизм зеркальца такой вот поворотный, шарнирный. Можно выставить под углом, каким вам удобно. Есть еще фиксатор, чтобы крепить на карман. Магнит с удлинителем работает. Фиксатор на карман есть. Сейчас вот попробуем примагнитить эту биту. Примагничивает легко. Ключ на 10. Магнитит, но уже не так эффективно. Ключ на 12. Тоже магнитит. Ключ на 17. Поднимает. Ну, в таком положении. Да хотя тоже нормально держит. Ключ на 22. Держит. Так.
держит так. Ну, за ребро, конечно же, что нет. Магнитная тарелочка магнитит. Все выполняет свои функции. Кому интересно, ссылочку я оставлю в описании на этот товар. Ну, на этом я буду заканчивать обзор. Всем всего самого наилучшего. До скорых встреч.